Привет. Привет. Вы кто такие? Аня Скуба. А ты кто? Я Адинкина. А что вы тут делаете? Ты что тут делаешь? Папа, ты ничего не писал. Я писал. Это мое личное дело. Покажи нас. Покажи нас. Пойдемте дальше? Да. Ну идите по дороге. Идите. Я буду снимать вас. Давай за ручку.